Здорово всем, с вами Миша Выплюшка, это канал бывшего осужденного. И сегодня я расскажу вам, как сидят политзаключенные. Итак, информация для тех людей, кто впервые на моем канале. Я человек, который провел 12 лет в местах лишения свободы из своих 34, чем я не горжусь. Своим примером я просто показываю, что жизнь изменить можно, и пытаюсь вам через свой опыт передать, как поступать не надо. Видео не несет никакой провокации, пропаганды. Я за свободную, спокойную, мирную жизнь, являюсь таковым неким экспертом в жизни по ту сторону забора. Итак, сегодня поговорим вот об этой теме. Часто достаточно люди спрашивают меня на стримах, на прямых эфирах. Они проходят каждый четверг и субботу по московскому времени в 19:00. Вот здесь там можете задать свои вопросы. Что же, вот как же сидят политически? Прям вот конкретно так и спрашивают. Сразу хочу сказать, этот ролик будет не о том, что хорошо, что плохо, справедливо или нет. Я сам по себе вот человек аполитичный. Эту тему мы еще затронем. Я даже, знаете, скажу, как я человек аполитичный, как и все остальные люди, которые отбывали наказание. В большинстве своем, вот как показывает мой опыт. Немного коснемся этой темы. Все, что я вам расскажу, будет чисто основано на, вот именно на содержании, на том, как люди эти содержатся, что их там ждет, потому что условия их содержания очень отличаются от тех условий, в которых пребывают, скажем так, обычные арестанты, там, преступники, вот, типа меня там и всяких прочих. Да? Но перед тем, как начнем, ребят, хотел вам посоветовать один очень хороший канал. Канал называется «Мирон». Там молодой парень. 4-й год не употребляет алкоголь, рассказывает свой опыт. Мирон, я с тобой, поддерживаю тебя, дай бог тебе здоровья. Всем советую, ребят, переходите по ссылке в описании и обязательно напишите коммент, что зашли от меня, я тоже зайду и проверю, потому что подписался. Итак, мы начинаем. Первое и основное, что хочется сказать, данные люди, данный контингент содержится отдельно. То есть он не в общей массе. Если возьмем, к примеру, тюрьму, в которой на каждом этаже, к примеру, 10 камер, да, там, и там, неважно, 3 этажа, к примеру, да, и сидят люди, там, неважно, разбой, грабеж, кража, убийство, то эти люди, вот именно кто по политическим статьям там сидят, они держатся в специальных камерах, либо в специальном крыле, если тюрьма достаточно большая, ну там типа, они называются спецы, спецблок. Там он такой, знаете, не именно для них, да, ну а такой, скажем, для спецконтингента. Там могут сажать маньяка какого-нибудь, посадить туда, вот, ну, чтобы его там не посадить, ну, чтобы его не в общей камере, к примеру, не убили, да, не знаю. Там больше контроля, то есть обычных зэков там пускают на самотек, да, они хотят, там, бухают, там, и ставят брашку, там, телефон у них, что-то еще нет, вот в спецблоках там более все жестко, в камерах стоят камеры, которые наблюдают, то есть, и сидят по 2 человека, то есть, ну, реально все вот по режиму, все так, как должно быть по букве закона, так они содержатся. Из-за чего это сделано, ребят, честно говоря, я не знаю. Вот, ну, и в зонах, кстати, они также содержатся. Сейчас вот расскажу, почему. Вот у меня есть 2 версии, а вы напишите в своих комментах обязательно. И, кстати, не забудьте подписаться, если вы не подписаны, и поставить лайк. В своих комментах напишите, что вы думаете. У меня вот есть 2 версии. Во-первых, чтобы они там, первая версия, чтобы они там революцию никакую не учинили в тюрьме, да, ну что-нибудь там не наворотили дел, там не объединили кого-нибудь там и какой-нибудь бунт не подняли, да, либо, второй момент, либо чтобы их зэки за какие-то моменты не подтянули, потому что люди, скажем так, эти, ну они попадают под статью, да, то есть они, скажем так, преступники, да, приступили закон. Они попали под статью. Но отношение к миру криминала они не имеют на самом деле. Поймете, почему сейчас все. То есть, грубо говоря, смотрите, вот сразу отвечу на еще один вопрос.
Как содержатся менты? Да, точно так же. Их изолируют. У ментов есть в Москве, например, отдельный Централ, тюрьма на Волгоградке. Вот раньше 6-й Централ, 6-й изолятор. Там и женский Централ, и БСный. Вот, бывших служащих. Вот. А раньше они сидели тоже, были во всех тюрьмах, там, ну, московских, по крайней мере, там, ну и в Рязанской, насколько я помню, тоже. Вот эти вот спецхаты, спецблоки, в которых они сидели. Вот. Они содержатся отдельно, наверное, вот по тем же причинам, в принципе, вот, ну, по второй, как минимум, причине, чтобы зэки обычные там как-то к ним не приставали, знаете, со своими понятиями, потому что, ну, все, если, ну, грубо говоря, по понятиям начать разговаривать, что с бывшим ментом, что с человеком, который там какое-то имеет отношение к политике, неважно, там в оппозиции он был или там в Думе он сидел, то есть это представители власти, как бы, ну, все. А криминалитет, он стоит как раз-таки вот по другую сторону закона, да, но сейчас бывает, что и, знаете, силы зла переходят на силу добра или наоборот, короче, ну, или как-то, ну, вы понимаете, наверное, о чем я, да. Я очень многое, кстати, не могу сказать в своих роликах. Обо всем, о чем не могу рассказать, я рассказываю в своем телеграм-канале. Как получить к нему доступ, посмотрите тоже, ссылки все в описании, ребят. Итак, разговаривал я, есть у меня интервью на канале с таким Дмитрием Демушкин, посмотрите обязательно. Вот. Все, что я знаю о том, что, как сидят политически, я узнал от него, потому что в СИЗО я объяснил уже, почему я их не видел, потому что они сидят отдельно, да. А в тюрьмах, почему, ну, и в зонах, вот, ну, когда уже они осуждены, почему я их не видел, я вам объясню. Потому что они тоже сидят отдельно. У них отдельная зона. Не знаю, сколько их, не знаю чего, но вот то, что у всех на слуху, какая самая распространенная, это Покров во Владимире, колония общего режима. Владимир всегда славился своими красными сучьими ломками, скажем так. Там не как в песнях Круга, знаете, Владимирский Централ, ветер северный. Нет, там все печально, там все плохо, и не дай бог никому туда попасть, а в тюрьму тем более. Вот, поэтому, ребят, не нарушайте закон. Вот, если что-то хотите узнать про ту сторону жизни, лучше вот у меня поинтересуйтесь, как бы я вам расскажу, чем могу, помогу. Вот. Ну, это, если что, ссылки на... Короче, ссылки на все в описании, в закрепленном комменте. Итак, в общем, самая вот эта вот зона такая. Вот Покров Демушкин сидел там, Дима. Отсидел он за картинку ВКонтакте, репост картинки. Вот. Дали ему 2 года. Там не все так просто, естественно, там... Не какого-то там человека с улицы взяли, да, опа, ты там картиночку. Нет, он вел политическую деятельность, вот, русский националист и постоянно об этом говорит. В общем, можете посмотреть у меня на канале, либо вообще просто там вбить, там, не знаю, в поисковике, каком вам больше нравится. Я, например, пользуюсь Яндексом. А вот за рекламу они мне, не знаю, заплатят или нет, я думаю, вряд ли. Дмитрий Демушкин, он вам выдаст. В общем, и вот Дима там сидел на Покрове. Блин, кто-то еще там отбывал на Покрове. Короче, будем отталкиваться от слов Димы. Дима рассказывал, что там, во-первых, очень жестко бьют. Там нет никаких у них ни блатных, никаких там смотрящих, никого. Вот. То есть у них, грубо говоря, приезжаешь... Вот та история, может быть, кто-то слышал и думает, что это байка, да, что есть такие зоны. Но вот там... Насколько я знаю, и не только от него, вот именно та зона, где выходишь с автозэка и говорят петухи налево, козлы направо. Вот, и выбирай, как бы, куда ты пойдешь. Вот. Ну, естественно, там не все козлы, там, ну, такое обращение к арестантам. Сразу тебе, как бы, дают понять, куда ты приехал. Вот, в общем, он там рассказывал. Там же, кстати, сидят вот те, кто по терроризму. Вот. Не знаю, кстати, почему. Может быть, как-то это переплетено, ведь, ну, те, кто совершали вот теракт, они как-то все-таки пытались, не знаю, повлиять на власть, либо как-то вот, ну, я, честно говоря,
не догоняю особо. Почему, я вам, в принципе, уже сказал. Потому что люди, которые жили криминалом, да, совершали преступления, по другую сторону стоят вообще власти, и, ну, начиная с МВД там, и там, всех прочих структур, и, естественно, политики там, и так далее. Вот. То есть люди приступают законно. Вы думаете, после этого, если они собираются и как сделали какое-то дело, собрались в кафе и давай там распивать чай с чабрецом и обсуждать, где какие законы приняли? Конечно, нет. Конечно, всем там абсолютно по барабану. Единственное, что интересует зэков в этом плане, это когда выйдет амнистия, короче. Вот и все. Больше ничего. Вот. Ну или там какие-то поправки там в законе, да, там какую-то статью смягчили, какую-то сделали жестче. Вот и все. Вот больше ничего не интересует. Вот. Мы такой паразитический образ жизни ведем, вот, паразиты на теле общества. Итак, в общем, он рассказал, что там сидят террористы, Дима, и что там, короче, настолько жестко бьют сильно, то есть он там тоже похудел, там, то есть издевались там как-то. Там работа 100%, все ходят на работу, и работа там такая, знаете, там надо пахать. Вот, то есть все это время тебя прессуют и лишают всего там, и то есть ты ничего не можешь делать. Он говорит, были такие случаи, когда кому-то приезжал адвокат, ну, мать там чего-то осужденного какого-то заподозрил, что что-то, короче, с ним не то, он постоянно в изоляторе и на письма ничего не отвечает. И, короче, там суть такая, что его вывели и сказали, типа, вот пойдешь, типа, сейчас скажешь, там все нормально, вот, и тогда тебе, короче, будешь так и дальше сидеть в своем изоляторе, типа, тебе хуже мы не сделаем, вот. А если пойдешь нажалуешься, как бы, понимаете, вот, ну, адвокат приедет там с матерью, да, ты им, ну, нажалуешься, к примеру, а все, они уедут, а ты останешься там. И пока там кто что отреагирует, хрен его знает. Вот, и они ему сказали, типа, пойдешь, скажешь, что все нормально, и типа, мы оставим все как есть. На что он сказал, ну, я тогда лучше не пойду вообще. Вот. И не пошел, представляете, а мать там приехала к нему, грубо говоря, там за 1000 километров, вот, потому что он не отвечает на письма, там звонки положены, вот эти вот, ну, по таксофону, да, там тебе, по-моему, раз в неделю, что ли, там что-то 15 минут можешь поговорить. Покупаешь карточку в магазине, там вот, ну, в тюремном, вот, если у тебя там есть, ну, короче, это надо рассказывать отдельно, короче, можно звонить там официально, вот, и связи не было с сыном, она сорвалась, взяла, с адвокатом поехала, и вот такая ситуация, представляете, он сказал, я, говорит, тогда не пойду, вот, лучше. Ну, потому что они там по эмоциям как-то спалят или увидят его, вдруг он мне что-то проговорит, вот, в общем, вот такая канитель. Да, и он говорит, я видел, как люди там просто, ну, чуть ли не руки на себя накладывали, и просидел он, ему дали 2 года, просидел он 1 год и 10, и его, как там эту статью, то ли упразднили, то ли что, короче, получилось так, что ему оставалось там то ли 2 месяца, то ли месяц, ему говорят, все, короче, иди, ты свободен, и ты, короче, ну, и он когда вышел, он не судим. Понимаете, какая канитель? Вот. И через месяц он стал главой Барвихи. Вот. Кто он там, не знаю, управа, мэр там, короче, не знаю. Ну, вот, короче, поселение вот этого Барвихи, да. Я еще смотрел, удивлялся, что я с ним общался с самого начала. Вот как бы увидел, что... У меня было подписчиков, наверное, 1020 тогда. Я его увидел и думаю, надо написать. Интересно, что расскажет. Написал ему, он говорит, я только освободился, вот месяц как, а потом через неделю я по телеку увидел, что его, короче, назначили главой Барвихи, главой администрации Барвихи. Вот такая жизнь. Сейчас работает он на радио «Аврора», журналистом. Вот. Почему так получилось? Тоже мне интересно ваше мнение. Скажите, как вот человека взяли? Человек непростой, взяли, посадили за картинку, за месяц до освобождения выпустили, сняли судимость, назначили главой муниципального центра Барвиха. Что происходит?
Вообще непонятно, да? Вот такие вот дела. Ребят, в принципе, это все, что я знаю политических, потому как я человек обычный, понимаете, и сидел я в обычных тюрьмах и зонах, и не видел их. Вот и все. Но то, что знал, вам рассказал. В общем, в принципе, общая картина, она, вот, думаю, всем понятна. Думаю, не сидят они в общих зонах, никто с них не спрашивает, на бутылку их не сажают, на парашу там их не гонят, авторитетами они не становятся, если вас это интересовало под конец. Вот, то есть, что еще? Живут они там сами по себе, по своим законам, по своим порядкам, там, не знаю, по своим устоям каким-то. Вот, в принципе, и все. Вот так вот. Более подробно, не имею возможности вам предоставить информацию. Надеюсь, заслужил лайк хотя бы и на этом. Или, если уж заслужил дизлайк, напишите обязательно почему. А вам я желаю добра, здоровья и никогда не попадать не то что в тюрьму, а в разные передряги. Живите спокойно, свободно. Здесь прекрасная, свободная, мирная жизнь. Вот и в принципе все. Всем счастья.